أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم إنا نستهديك بإرشاد أمرنا وزدنا علما ينفعنا. С вами продолжаем книгу «Мусульманская семья», автором которого является доктор Вахбат Зухайли. Так, мы продолжаем читать и переводить, и по необходимости прояснять некоторые моменты этой книги. И мы с вами на прошлой встрече дошли до главы «Особенности создания мусульманской семьи». И автор сказал, что здесь будет три темы рассматриваться. Первое – сватовство. Второе – методы заключения брачного договора. И третье – запрета шариатского бракосочетания. И мы с вами начали предисловие этой главы и рассмотрели цели супружеской жизни. И сегодня, иншаллах, продолжим дальше. И дошли до темы положения супружеской жизни в исламе. Так? Какие же положения в исламской супружеской жизни? И говорит автор: «Аззаваджу машру ятараддаду лада фукаха». Автор говорит, что супружество, то есть семейная жизнь, она разрешена в исламе. Разрешена. ويتردد لدى الفقهاء بين الأحكام التكليفية الخمسة. И оно, говорит, колеблется между пятерьмя правовыми положениями. Между пятерьмя правовыми положениями. То есть, получается, мы сегодня рассматриваем положение. Так, то есть, имеется в виду здесь правовое положение супружеской жизни. Так, и у нас есть ахкамут таклифия, правовые положения, касающиеся деяний человека, действий. Так, как вы знаете, кто с нами читает книгу Усул фикх, мы это рассмотрели. И даже рассмотрели не только фикх, рассмотрели даже, кто с нами читает акиду, книгу акида. Там тоже мы коснулись, и детально автор разъяснил, что такое ахкам таклифия, и разъяснил, что такое ахкам вадвия. И вот автор говорит, что супружеская жизнь, она положение между пятерьмя этими положениями правовыми. Так, это что можно еще отойдя от этой книги сказать. Сегодня среди молодежи раскручивается неправильное мнение, так? А вот это жениться сунна, на несколько жен иметь это сунна, давайте придерживаться сунне. И далее более, и смотрим через год-два, эта молодежь уже несколько раз женились, так, и развелись, и жены остались с детьми на улице, не имея ничто. Это из-за чего происходит? Из-за этого неправильного понимания положения супружеской жизни. Так? То есть, если пророк сам сказал какой-либо хадис, оно всем относится 100% одинаково или нет? Вот. Здесь мы посмотрим эти хадисы и эти аяты, побуждающие к супружеской жизни, они обобщенные или касаются конкретного человека, каждого человека, или касаются группы, и не касается другой группы. И вот об этом, наверное, и будет примерная речь. «Факат якуну фардн ау важибан». Автор говорит, иногда, может быть, говорит, жениться обязательным фардом или важибан. Обязательным, так. Это в каких случаях? Сейчас рассмотрим, в каких случаях является супружеская жизнь обязательным для человека. Если человек убежден, если он не женится, то совершит прелюбодеяние. То есть, когда становится фардом обязательным, если человек убежден, если он не поженится, не
то есть не создаст семью, то он совершит прелюбодеяние. لو لم يتزوج لك وكان قادرا على نفقات الزواج من مهر ونفقة وحقوق الزوجة. И с условием не только, что он боится и убежден, что он совершит грех, с условием, что он должен быть в состоянии нести расходы супружеской жизни. Так? Не только, что он вот ему жениться надо, еще условия, он в состоянии нести расходы супружеской жизни. И какие расходы предусматриваются, общие расходы? Я знаю, в первую очередь, так? Приданные. Нафака, потом содержание жены, материальное ее содержание, предоставление жилья, одежды, питания и самых других необходимых вещей. Да? И соблюдение прав женщины. Соблюдение прав женщины. То есть, если обобщать, так, значит, 3 момента. И это одним словом называется способность мужчины нести расходы супружеской жизни. Так? Это значит дать приданное, содержать жену и не нарушать ее права. ولا يستطيع الاحتراز عن الوقوع بالفاحشة بصوم ونحوه. И этот человек не в состоянии удержать себя от прелюбодеяния другими методами, как пост, и другие методы. То есть, почему в этом случае автор говорит, что становится обязательным жениться? Потому что, говорит, потому что сохранение целомудрия является важибом, необходимым для человека в исламе. Хотя сегодня у мужчин, наоборот, да, гордость. У наших мужчин гордость, да, заниматься прелюбодеянием. Хотя, в принципе, ислама, в основе ислама, да, является целомудрие, обязанностью хранения целомудрия. Вот. И тут автор приводит правило, золотое правило, говорит, если обязательно не завершается чем-либо, и это становится обязательным. То есть обязательно, как мы сказали, так, сохранить целомудрие. А целомудрие человек не в состоянии сохранить, если не поженится. Так? Он совершит прелюбодеяние. Вот. Раз он не может сохранить целомудрие свое без женитьбы, так, без заключения брачного договора, без супружеской жизни, тогда ему становится обязательным жениться. Так. Вот это первый случай, когда человеку становится обязательным жениться. Так, второй случай. А иногда может быть желательным, рекомендуемым. Так, то есть основание семейной жизни, так, женитьба или заключение брачного договора иногда бывает одобряемым, желательной вещью. И это когда, в каких случаях бывает желательным, рекомендуемым? Это в умеренном положении, то есть человек умеренный, так? Музяж. То есть у него самочувствие хорошее, он умеренный, так? У него нет таких крайних побуждений, так? чтобы его толкало к прелюбодеянию. бихайсу ля яхшал вукуа фи зина, то есть ихтидар, он в умеренном положении и не боится, что он совершит прелюбодеяние, ну если не женится, ин лам ятазавваж, ва ля яхша ан ялзама аль мар'a, и не боится и не боится быть несправедливым по отношению к жене, нарушать ее права. Это, говорит, положение умеренное. Это, вот в этом случае это является сунной. Это является сунной пророков и посланников.
То есть не всегда, значит, так, является сунной женитьба или заключение брачного договора. Организация создания семейной жизни не всегда сунна. Вот в этом случае будет сунной, то есть так рекомендуемой желательной вещью, если человек уверен, что он не нарушит права женщины. И Аллах Всевышний говорит: وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُولًا مِنْ قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً. Мы послали до тебя посланников и даровали им супруг и потомство. Да? То есть это значит, в этом случае в умеренном положении человек в состоянии содержать семью, и при этом он уверен, что не будет нарушать права жены, в этом случае ему желательно жениться. И также слова пророка Мухаммада: пророк говорит: я, говорит, женюсь на женщинах. Тот, кто отказывается от моей сунны, тот не является от меня. То есть, да, тем самым пророк Мухаммад порицает тех людей, которые в состоянии жениться и не женятся. وعن قتادة عن الحسن عن سمرة. То есть от Катада, عن الحسن. Катада, знаете, так, табирин. عن الحسن عن سمرة. То есть от Хасан аль-Басри имеется в виду, приводит: «Анна Наби саллаллаху алейхи ат-табаттуль», что пророк Мухаммад запрещал своим сподвижникам отрешаться от мирского, так? То есть быть отрешенным от мирского. И после этого Катада прочитал: وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُولًا مِنْ قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً. То есть мы послали до тебя посланников и даровали им супруг и потомство. То есть тем самым Аллах Всевышний запретил, и пророк Мухаммад запретил табаттуль, так, отрешенность от мира всего. То есть монашество имеется в виду. То есть это второй случай, так, то есть второй хукм, второе положение, когда жениться является желательным, рекомендуемым, если человек умерен. Третье положение: «Вакад якуна хараман». Иногда может быть запретным жениться. Так? Иногда может быть запретным. Так. Вот мы говорим, сейчас только сказали, да, кричали все, и так, молодежь, особенно наши братья, сказали: «О, женитесь, женитесь, это сунна». А ничего подобного, иногда может быть это запретным. Может быть это запретным. Так? И в каких случаях? И сейчас говорит условия. إذا تيقن الشخص ظلم المرأة والإضرار بها إذا تزوج. Если человек уверен, так, что он будет несправедливым по отношению к жене и нанесет ей вред, если он поженится. Так, если он поженится, будет несправедливым и навредит ей. Допустим, то же самое, да, тот же молодой человек, который женился, у него прибыль небольшая, да, доход семейный небольшой. Так, он еле-еле тянет эту семью и потом хочет жениться на второй. Это разве не будет навредить женщине, так? Не быть несправедливым к женщине? Это есть. Не обязательно, чтобы он как бы всегда стоять над женщиной, бить ее или обижать ее, или другие причины, так? Это навредить женщине или быть несправедливым по отношению к ней. В первую очередь, не содержание, неспособность содержания, это ее больше ущемляет, так? Как пророк Мухаммад говорит, как ученые говорят, женщины более материальные, они люди, чем мужчины, так? Они склонны к материальным ценностям. Поэтому самый больший вред, самый больший ущерб и несправедливость по отношению к женщине – это ее как бы ущемление в правах материальных. И дальше говорит: «Биан кана ажизан ан такалиф az-заваж мин нафакат al-мумашат bil-ма'руф». Если он, говорит, не способен, не в состоянии нести расходы, заваж, семейные расходы,
мин нафакатин. Что это значит, как мы выше сказали, расходы семейные, так, содержание семьи, жена, так, обеспечение жильем, одеяние ее, кормление ее, вальмарашир маруфа, и организация достойной супружеской жизни. Организация достойной супружеской жизни. Лянна дарара харамун. Потому что, говорит, наносить вред кому-либо харам, запрещено. Наносить вред кому-либо запрещено. Вама ада иля харам фахарам. А то, что приводит к запретному, оно запретно. Так? То есть, если мы говорим, наносить вред человеку запретно. Если человек не в состоянии содержать семью, ему это наносит вред другому человеку. Разве это наносить вред человеку запрещено, значит, жениться запрещено в этом случае. В этом случае, получается, жениться запрещено. Вот это, и значит, третий случай, так? Четвертое положение, вакат якун макрухан, иногда может быть порицаемым, то есть не запретным, но порицаемым может быть иногда. Или хафат зауджул вукуга фил джаури вад дарар. То есть харам будет в том случае, если он убежден, так, что он не сможет содержать семью, что он нанесет женщине вред. Так? А если он боится, то есть он не убежден, но он боится, так, что будет несправедливым по отношению к своей жене, так? И будет притеснять ее, и будет наносить ей вред. Но в этом он боится, но не убежден в этом. Так? В этом случае будет ему это порицаемым жене, как создать семейную жизнь. Из-за неспособности содержать свою семью или из-за неспособности организовать достойную семейную жизнь. Футуру рагабати финниса, или у него как бы есть охлаждение, так, к женщинам. Вялость и охлаждение. Ну, это может быть из-за природной причины человека. Или по природе у него особенно нет склонности к женщинам, либо по болезни. Так, в этих случаях ему лучше воздержаться от женитьбы, и для этого человек будет макрухом, порицаемым делом. Вот. И дальше последний, пятый, вакат ясир мубахин. А может быть и мубах, то есть разрешенное, и не является ваджибом, не является запретным, и не является порицаемым, и не является рекомендуемым. То есть мубах, как любое дело, да, как спать, кушать, отдохнуть, допустим, мухайяран фихи, то есть в этом случае у него есть выбор, да. Это в том случае, если у него все равно, так? Есть препятствия, так, для создания семейной жизни, есть побудительные силы, и они равны, так, равны. В этом случае ему становится мубах, так, разрешенным. Хочет жениться, хочет не жениться. Вот, и значит, тем самым положение создания семейной жизни подходит под все эти 5 видов ахкаму таклифия, 5 видов правового положения. И поэтому однозначно сказать каждому, вот есть хадис пророка Мухаммада, надо всем жениться там на 4 или на 3, минимум на 2. Это сунна пророка Мухаммада, это неправильное понимание исламского права и хадисов пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи. Вот. И дальше говорит автор, «Вальмар'ату мислу раджуля фи хадил ахкам». И говорит, женщина и как мужчина в этих вопросах. То есть мужчина как женщина, то есть женщина как мужчина в этих вопросах. Так. То есть то же самое, если она сильно боится впасть в прелюбодеяние, да, тогда здесь ей становится важным и так далее. Дальше автор начинает говорить о раннем супружестве. Как же смотрит ислам на раннее супружество?
как смотрит ислам на раннее супружество. Вот. يستحسن الإقبال على الزواج بعد البلوغ والرشد في سن مبكرة. И вот истисан является желательным, считается в исламе желательным создать семейную жизнь или организовать семейную жизнь или жениться, да, после совершеннолетия и благоразумия в ранней молодости. Так? То есть вот, является желательным в исламе, хотя сегодня вот всякие создают преграды даже в мусульманских странах. Так? И говорят, вот нельзя жениться до 18 лет, выходить замуж. Всякие создают преграды, желая как бы угодить своим хозяевам европейским, американским, так? Государствам, которые пришли, то есть власть имущие в исламских странах. Так? А ислам, наоборот, считает раннее замужество или раннее создание семейной жизни положительным делом. Так? С условием, опять же, с условием. Если у человека есть материальные возможности. Почему? Сейчас начинают перечислять причины. Почему жениться или создать семейную жизнь в ранней молодости хорошо? Хорошо, так? Во-первых, оно, говорит, лучше для здоровья. И для хранения нрава, хорошего нрава, и побуждает к несению ответственности, и чувствовать себя ответственным, и воспитание детей в молодости. Так? То есть детей воспитывать в молодости намного легче, чем в старости. Это я вот даже сам знаю. Некоторые есть у меня друзья, они уже второе поколение своих детей воспитывают, так? Женились в молодости, воспитались одной женой, эти уже дети выросли, они уже сами уже самостоятельные, так, у них уже дети, а сами потом женились на молодожен, и второе у них поколение детей пошло, так? А им уже как бы кому-то за 60 уже даже, вот, и они воспитывают уже второе поколение своих детей, и как они говорят, намного, говорят, тяжелее воспитывать детей, так, или детей малолетних в возрасте уже, чем в молодости. И поэтому авторы, наверное, говорят, чтобы, говорят, лучше воспитывать детей в молодости. أفضلية التبكير في الزواج أيضا لأنه من سنن الفطرة ورهبان. Потом говорит, достоинство табкиру фи завадж, то есть раннего создания семьи, также является сунану фитра, является природным явлением, то есть природным положением человека, сунану фитра, из законов природы человека. Варахбанияту мусадамату лиль фитра. А что касается, говорит, монашества, оно, говорит, противоречит природе человека. Так? То есть, смотрите, ислам, так, все то, что предлагает ислам, оно никогда не противоречит природе человека. А заблудшие религии могут предлагать все, даже то, что противоречит природе человека. И также, говорит, это является сунной посланников и пророков. Это, говорит, то же самое, это же время. Ранняя семейная жизнь является поклонением и курба, и приближением к Аллаху Всевышнему. То есть, и в нем, говорит, то есть в ранней семейной жизни, говорит, 5
пользы. 5 пользы для человека. И перечисляет. Первый – ибкаун насль. Первый, говорит, сохранение рода. Каждый мужчина желает, чтобы у него род продолжился, так? Продолжить свой род. Вот. Хотя это, конечно, сегодня немножко размыто, так? Особенно у нас, у поволжских, уральских мусульман, оно размыто из-за влияния чужой культуры. Вот. Хотя есть среди нас тоже такое, которые желают оставить свой род и стремятся к этому. Но таких меньше, чем в других мусульманских регионах. Первое, да, это значит сохранение рода своего. И потом защита от шайтана. Защита себя от шайтана, от отклонений. Неженатый человек больше склонен к отклонениям. И третье, покой души. Женатый человек, более он спокоен. И говорит, чувствие удовольствия из-за занятия проблемами семейной жизни. Так? Многие люди получают удовольствие, когда они занимаются семейной жизнью или проблемами семейной жизни. Один даже рассказывал, когда я еще учился в Сирии, говорил, молодой, не старый, где-то лет уже живет 10, может, меньше 10, так, семейной жизни. Он говорит, рассказывал, когда, говорит, я шел, говорит, одно время, говорит, с работы, и по пути, говорит, у меня обычно, говорит, по пути захожу, говорит, на рынок и закупаюсь, говорит, что необходимо для семьи, для кормления семьи. И, говорит, когда я начал, говорит, покупать, вспомнил, говорит, слова пророка Мухаммада и какие блага, какие вознаграждения мужчина получает, если он будет содержать свою семью. И, говорит, у меня, говорит, потекли слезы. Да? То есть человек получает удовольствие за то, что он берет ответственность за свою семью и решает проблемы семейной жизни. И также, говорит, пятое и последнее, это, говорит, борьба с собственной душой. Борьба с собственной душой. То есть тем самым 5 автор перечисляет, да, 5 польз в ранней семейной жизни. Это первое, значит, сохранить род. Второе – защитить себя от отклонений и от шайтана. Второе, третье, значит, душевный покой. Четвертое – получение удовольствия от исполнения семейных обязанностей. И пятое – воспитание самого себя. И дальше говорит, и дальше автор начинает говорить, что исламское право не определило время замужества. То есть время брачного договора в исламе нет ограничения. То есть не рассматривает ислам и не ограничивает, не устанавливает какие-то возрастной ценз какой-либо. Допустим, даже можно жениться, скажем, грудному ребенку. Это не значит, что понимание развратное, европейское, жениться это обязательно, если заключить брак, что это обязательно надо иметь соитие. Не об этом идет речь. Идет речь о заключении брачного договора. И не значит, если человек заключил брачный договор, обязательно он должен иметь половые взаимоотношения. Так? Вот. На это указывает даже пророк Мухаммад ﷺ. Пророк Мухаммад ﷺ заключил брачный договор с Аишей радиаллаху анха в Мекке, когда ей было примерно 6 лет. Так, а потом они начали жить совместно только в Медине, когда переселились в Медину. То есть прошло несколько лет.
пока они совместно начали совместную жизнь семейную. Вот поэтому, значит, не надо понять развратно, как это понимают сегодня. Даже вспомнил, даже он такой герой Батров, да, Рустам Батров был. Ну, есть он. Одно время был, имею в виду, замом муфти Татарстана, да, и как-то коснулся своей статьи. Обычно он любил в «Коммерсанте» выпускать, вроде в «Коммерсанте» свои статьи, да, и говорит: о, что за чушь, что за средневековье в исламском праве, можно заключить брачный договор с малолеткой своим, то есть нарушенной психикой, он хочет путать исламское право. То есть, что мне хочется сказать тем самым, даже такие люди с нарушенной психикой, да, с нарушенным умозрением доходят даже до уровня зама муфтия и такой республика, как Татарстан. Ну, это сегодня, конечно, не удивительно. Вот. Ну, возвращаясь к нашей книге, значит, исламское право не ограничивает, не устанавливает возраст бракосочетания. Да? ولم تضع ضابطا لفارق السن بين الزوجين. И также не установил никакие нормы, разницу между возрастную разницу между супругами, так? Между супругами нет в исламе разницы, допустим, в возрасте. Один может быть старше намного, другой может быть младше намного. Вот. Но говорит автор: ويفضل نظريا وعمليا ألا يكون هناك فارق كبير بين الزوجين. Но говорит, предпочитается теоретически и практически, чтобы между супругами не было большой разницы, большой возрастной разницы. То есть это, если ислам не устанавливает, оно как бы обычаи могут устанавливать. И, как говорят сегодня, прагматика должна быть, может, практика может устанавливать такие некоторые ограничители, так? Вот. Почему он говорит: فإذا كانت المرأة كبيرة السن سرعان ما يغرض الزواج عنها ويبحث عن غيرها. Если, говорит, женщина будет взрослой, намного старше, чем муж, тогда, говорит, скоро мужчина, говорит, откажется от нее и начнет искать для себя другую. وإذا كان الرجل كبير السن, а если наоборот, мужчина сильно пожилой, а жена молодая, تركها في سن مبكرة وهي بحاجة إلى الزواج. Он, говорит, оставит его в молодой, и она будет нуждаться в другой супружеской жизни. فيقع الضرر الآجل. В этом случае, говорит, получается вред ágil, да? То есть в будущем, вред в будущем, буду غفلة عنه. وبعد تقديم المصلحة العاجلة والنزوح السريعة الآتية. И, говорит, предпочтение сиюминутной прихоти к тому, что будет вред в последующем, так? То есть, особенно сегодня мужчина, так? Все мужчины ищут молодую жену. Вторую надо жениться на молодой. Вот потом, допустим, мужчина, допустим, между ними 20-25 лет разница. Это очень большая разница. 10-12 лет это еще не так. Хотя у нас у татар, у башкир примерно 5-6-7 лет, да, в среднем. Это как раз, наверное, нормальная разница между мужчиной и женщиной. Но вот, если 20-25 уже нет, допустим, если представьте себе, мужчине уже 75 лет, так, никакой он уже может не мужчина, а ей всего еще 50 лет, она только начинает жить. И вот, если она богобоязненная, то ей надо будет как бы принуждать себя, так, задавить свои желания, потому что грешить нельзя. Так? Но это наносит ей вред. И мужчина женился на ней, как бы, чтобы удовлетворить свои прихоти, когда чуть был моложе.
чуть был моложе. Это во-первых. Во-вторых, как я уже говорил, женятся на сильно молодых, потом им уже за 60, а жена все еще продолжает рожать. Так? И потом, как он собирается воспитывать после 70 лет этих детей, где брать на содержание свою семью? Тоже вопрос, да, сегодня это не средневековье, допустим, если человек состоятельный, у него состояние будет еще оставаться детям, да, сегодня такое время, сегодня человек богатый, как говорят, на коне, завтра все, банкротился, не то что семью содержать, сам себя не может содержать. Поэтому вот все, как бы, возвращаясь к книге, автор четко, правильно говорит, исходя из сиюминутных прихотей, не нужно бегать за молоденькими. Надо как рассчитать, чтобы было расстояние возрастное не очень большое, чтобы могли муж и жена удовлетворить друг друга до конца своей жизни. Ну, конечно, бывают тут, как сказать, неучтенные моменты. Либо жена заболела, умерла, так, либо муж заболел, умер, или какая-то катастрофа, дорожные происшествия или война. Но это уже другой вопрос. А так, если подойти, естественно, вот эти моменты необходимо учесть во время женитьбы. И дальше автор говорит, переходит после того на преграды, да, препятствия создания семейной жизни. Какие же есть препятствия создания семейной жизни? И говорит, супружеская жизнь, говорит, это, говорит, сунна, да, то есть это закон, похвальные общественные законы, да, как одно можно сказать. То есть оно похвальное, общественный какой-то порядок общественный, да, похвальный. А то побудительные силы, говорит, вступают в организацию семейной жизни. Это так, давар фитра, то есть побудительные силы, мотивы, природные мотивы человека. وطريق لبناء الأسرة المتعاونة المتماسكة. И говорит, это, то есть супружеская жизнь, супружество, это, говорит, путь для создания семьи мутагауина, которые взаимодействуют между собой, валь-мутамасика, и сплоченно и солидарно между собой. Аль-мухаккикат лиссаун валь-рифаах, которые, говорит, реализуют саун, защиту самого себя, валь-рифаах, и целомудрие. И поэтому, говорит, создание семьи является необходимостью. То есть, за исключением некоторых моментов, да, если, допустим, мужчина больной, не в состоянии содержать семью, то есть создать семью. Это исключение, но здесь мы берем общие случаи и говорим, в общем, создание семьи является необходимостью. Что касается, говорит, рождения детей, это, знает, реализация сохранности человеческого, то есть вида человеческого. И говорит, продолжение развитой общественной системы. Допустим, вот сегодня эта система, она очень сильно нарушена. И в Европе просто-напросто они не хотят, хотя у них есть возможности содержать семью, жениться, как это полагается, так, но они как уже свободные, не хотят никакой ответственности иметь. Сегодня переспали и завтра пошли дальше. И тем самым у них общественный вот этот порядок нарушается. Так. А что касается мусульманских стран, большинства бедных мусульманских стран, там оно нарушается другими причинами. Человек не в состоянии содержать семью, человек не в состоянии платить приданные и многие другие проблемы. И где-то 40% или более незамужних женщин, уже дошедших до 40 лет или более, и примерно столько же неженатых мужчин такого же возраста. Поэтому, если
некоторые люди чинят препятствия в семейной жизни, в супружестве. متأثرين ببعض أعراف السائدة في المباحة والسمرة. То есть из-за воздействия некоторых обычаев господствующих, как сумра, как хвастовство, гордость, или сумра, то есть не нарушая славу свою, репутацию, престиж свой не нарушать. والإغراق في توفير المصالح المادية المترفة. Или говорит, это игрок, преувеличение в умножении материальных благ. То есть причины могут быть всякие, которые распространены сегодня. Сегодня либо, допустим, сохранить свой престиж, либо, что обычно делается в арабском мире, в мусульманском мире, люди преувеличивают в своем этом приумножении материальных благ. То есть не женятся до 40, до 45 лет, вроде бы уже все есть, в состоянии жениться, нет, он все еще хочет преувеличить свои материальные блага. Такие люди становятся проблемой для самих себя и для общества этого же. وعلى أهل النظر والحكمة أن يبادروا إلى تذليل مشكلات الزواج المعاصر بروح الإسلامية الطيبة. И поэтому говорит людям, мудрецам и людям, обладающим разумом, говорит, необходимо спешить, тавдили мушкиляты завадж муасира, то есть довести до минимума те проблемы, которые являются препятствием для создания супружеской жизни. Беруха исламия таиба, то есть опираясь на исламские ценности, وترويج عادات حسنة تيسر الزواج. И говорит, необходимо распространять, рекламировать обычаи, которые облегчают бракосочетание, то есть облегчают создание семьи. والتعين الشاب والفتاة من التلاقي والتقارب المشروع. И говорит, и разъяснять молодежи, будь это девушки, будь это юноши, минна талаки такарбуль машру, то есть разъяснять, чтобы они имели контакт между собой, основанные машру, то есть основанные на исламском праве, не нарушая исламское право. بدلا من التباعد والتجافي المنفر الذي أدى إلى غضوف بعض الشباب عن الزواج. بدلا взамен говорит того, что может привести к удалению друг от друга. Таджафи мунфир, сухость, охлаждение, грубость, которая делает мунфир отталкивающим их от друг друга. Аллади адда иля гузуф, который, говорит, привело сегодня к отвращению некоторой молодежи в женитьбе. وكثرة الغوانس التي بلغت في عصرنا نسبة 40% أو في 100. И также говорит, количество старых дев незамужних, это доходит до 40% в мусульманских арабских странах. Ну, у нас, может, наверное, у нас легче в этом плане, у нас некоторые моменты все-таки, наверное, и не по инерции мы еще идем с советским мышлением, потому что все-таки советское мышление, если оно не было правильным, но все равно у них не была своя идеология, которая удерживала человека от материализма, как это в Европе и в мусульманских странах. А у них намного сильнее развиты материальные ценности, чем духовные, из-за того, что они уже давно живут в капитализме. И поэтому эти проблемы у них больше, чем у нас. Вот. Ну, как бы ни было, дальше автор говорит, и самые, говорит, причины, самые важные причины в кризисе
так, в семейном кризисе и препятствия организации семейной жизни. И перечисляет сейчас азматус сакан, то есть причина, какие, так, самые важные причины, которые препятствуют созданию супружеской жизни, супружества. Первое, говорит, жилье, то есть вопрос жилья. Оно сегодня тоже в России становится, выходит на первое место. Так, молодежь, основная молодежь не может найти жилье, купить квартиру очень дорого, строить дом не меньше. И поэтому появляется проблема. Второе, огромный махар, огромные приданые, так, махар. Хотя у нас еще нет такого. Может, уже появляется, не знаю, но, по крайней мере, лет 10-20 назад таких проблем не было. Так? По инерции советским мышлением женщины были так, согласны выйти замуж, если там скажут, я вот тебе куплю золотое кольцо, там, или дам $200-300, и на это были женщины согласны у нас выходить замуж. Вот. Но в арабском мире это не так. В арабском мире это большая проблема. Большая проблема. И третья проблема – препятствие увеличения семейных расходов. Сегодня содержать семью – это намного тяжелее, чем это было в 70-х годах, скажем, во время Советского Союза. То есть джихазуль бейти, то есть обстановку, да, необходимы дома и расходы их приобретения. То есть создать обстановку дома, да, то есть купить необходимую мебель для дома и расходы для их приобретения. Тоже сегодня, особенно в арабском мире, так, женщина не согласны просто купить там нормальный более-менее диванчик, там столик, где можно было покушать, да, и один шкафчик, и холодильник. Нет, им то давай, и другое давай. В итоге, получается, мужчина днем и ночью пашет, чтобы жениться до 40-45 лет. Так. Ну, это исходя из каких регионов. В некоторых регионах обставляет дом, квартиру муж, а в некоторых странах арабского мира жена. Тут уже. И в некоторых совместно. Вот. والبطالة وقلة المورد أو الدخل. Или также говорить, препятствием, одним главным препятствием является батала, то есть безработица и ограниченные ресурсы и дохода. Ограниченные доходы. Также говорит, избегание от ответственности. Сегодня молодежь особо не хочет брать на себя ответственность и лучше хочет так бесплатно переспать и убежать, так и не нести никакую ответственность. И главное, говорит, еще одна из главных причин – это ослабление побудительной религиозной силы. Так? То есть раньше большинство людей женились по «я мусульманин, я должен жениться, у меня должна быть жена, я должен воспитать детей». Так? То есть это был мотив побудительной силы, религиозная побудительная сила. А это сегодня тоже ослабло. И также, говорит, появление соблазнов всяких, и непристойных поступков, и связи между женщинами и мужчинами, незаконные, неправовые связи. То есть это препятствие для организации семейной жизни. И вот и после этого автор начинает перечислять и разъяснять каждое из этих препятствий в отдельности. И говорит, а что касается жилищной проблемы, فإن أغلب الزيجات الجديدة تحرص على الاستقلال بالمسكن الخاص. Потому что, говорит, сегодня, говорит, большинство зиджат, так,
большинство жен, они, говорят, стремятся быть свободными, независимо жить в отдельной квартире или в отдельном доме от родителей мужа. وشراء المساكن وأجورها مرتفعة جدا. А что касается, говорит, покупка квартиры или дома, или аренда квартиры, очень дорого. Не каждый может себе позволить. ومن الصعوبة بمكان إعداد المسكن المناسب. И поэтому, говорит, становится очень сложным найти соответствующее жилье. وهذا يعد عقبة الأولى أمام الزواج ومطالباته الأخرى. И поэтому это является самым первым препятствием в организации семейной жизни. Второе, а что касается, говорит, огромного махра, большого приданного, это явление, говорит, очень распространенное сегодня в исламском мире. Будь, говорит, это семья большая, то есть богатая семья, будь средняя семья, то есть в богатых семьях, странах, как это Халидж, да, страны Халиджа, да, страны Персидского залива, где нефть 50 лет продавали и богато живут. У них свои проблемы тоже большие, махар, так. У бедных стран, как Египет, допустим, как Сирия и другие страны, тоже свои проблемы с махаром. كدول النفط كتكون المهور عالية عادة, как говорит, страны нефти. Да, то есть, как уже говорили, страны Персидского залива, они говорят, очень большие махры. ويسرف بعض الناس من الأولياء في طلب أرقام عالية أو خيالية. Поэтому, говорит, некоторые люди излишествуют и требуют опекуна, говорит, опекуна, женщин, девушек, аркамуль али ва хьяли, то есть фантастические, говорит, цены требуют махр. Фантастическая цена. Ярхакуна биха ка ахли шаб ва ахлаху. Тем самым, говорит, ярхакуна поступают, говорит, не притесняют и поступают несправедливо по отношению юноши и его семьи. وفي هذه الضرر محقق الأسرة. И в этом, говорит, явный, говорит, вред создания семьи. لأن في كل أسرة غالبا ذكورا وإناثا. И в то же время, говорит, вред в чем заключается? Говорит, потому что, говорит, во всех семьях в основном, говорит, есть дети мужского пола, есть дети женского пола. Так? بمقدار ما يطلب ولي فتاة من مهر لابنته يطلب منه حين الخطبة لابنه ورقم مماثل أو أعلى. Потому что, говорит, если, говорит, один отец, так, вали, опекун дочери требует баснословную цену, так, фантастическую сумму за свою дочь, чтобы будущий жених отдал махр, в то же время, говорит, когда он будет искать жену своему сыну, с него тоже самое будет требовать. То есть, какой тогда смысл требовать за свою дочь большие махр приданные, если хочешь завтра уже женить своего сына, и будут с тебя то же самое требовать. وتكرر المشكلة وتداغف الطلبات سنة. И поэтому, говорит, говорит, эта проблема, говорит, повторяется, увеличивается год за годом. На самом деле, я вот, если только от темы на пару минут, человек хотел жениться в Египте на арабке, плохо знал арабский язык и попросил меня быть переводчиком, и он хотел пойти поговорить с опекунами девушки, чтобы жениться на ней. И я пошел как переводчик, и вот что я наблюдал. Так, женщине за 40, ни разу не была замужем, так, и сидит, требует квартиру.
И так и не согласилась выйти замуж из-за того, что тот не мог предоставить квартиру в том городе, где она хочет. Хотя в России у него есть квартира. Так вот, подумай, а я сидел, думал, вот о чем думает эта женщина? Вот через 5 лет уже она никому и не нужна. Так. И тут ей чем семейные взаимоотношения, так, как человек, как животные, имеющие потребности, вот нет, ей надо больше вот этим материального, да, квартиру. Хотя тот человек был в состоянии без проблем снимать квартиру, жить в Египте и спокойно жить семейной жизнью. Ну, это, к примеру, только вот что значит, какие мышления у нас сегодня. Лида Харасаль, поэтому говорит, возвращаясь к книге, поэтому говорит, Харасаль исламу ужвихин наси иля ихдали миналь махур. Поэтому, говорит, ислам, говорит, стремится направить людей, чтобы они меньше требовали преданные махар. И говорит, и ограничиться, говорит, от вот этих фантастических сумм и ограничить надбавки. ولا يصح الربط بين ارتفاع نسبة زيادة المالية المقدمة بصفة المهر وبين الالتزام بوفاء المهر كله متفق عليه. И поэтому тут нельзя, говорить, смешивать, не будет правильным смешивать одно, что пока муж расплатится, отдаст приданное, так, что цены вырастут. И с тем, говорит, что муж должен будет, обязан потом будет, как бы, исполнить свое обещание и полностью отдать жене махар. В чем, говорит, ученые не разошлись. وهو الذي غناه القرآن الكريم في قوله تعالى. Это, говорит, на что указывает Коран в аяте сура Ниса, 20 аят. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. Аллах Всевышний говорит, если вы пожелали заменить одну жену другой, и если одной из них вы подарили кантар, то есть кантар золота, да, или кантар, у нас вроде бы по-русски говорят, да, то ничего не берите себе из этого, неужели вы станете отбирать это, поступая лживо и совершая очевидный грех. То есть, этот аят, говорит, не является доводом, что женщина имеет требовать фантастические суммы, да, махар. Из-за того, что здесь говорится, что если вы отдали кинтар золота, то типа не требуйте с них обратно, если вы хотите развестись с ней. Вот. وذلك لأن الحق بعد تقرره لا يجوز إنقاص شيء منه. Здесь, говорит, разговор идет в аяте о том, что если человек заключил брачный договор и обещал отдать какую-то энную сумму махра, то он должен исполнить обещание и не уменьшать этот махр. И вот об этом идет разговор, а не из-за того, что можно там фантастические суммы требовать во время махра. وهي الآية التي احتجت بها امرأة على عمر رضي الله عنه وهو يخطب على المنبر قائلا. Это, говорит, этот аят, говорит, это тот аят, которым сделала женщина как довод против Умара радиллаху анху, когда выступил с минбара словами «Алла ла та'алу фи садакати ниса». То есть во время Умара радиллаху анху, когда он был правителем, женщины начали много просить махар. И поэтому он хотел ограничить так, махар и начал выступать из минбара. И сказал, «Аля ла та'алу фи садакати ниса», сказал, не преувеличивайте в махре.
في الدنيا أو تقوى عند الله في الآخرة لكان أولاكم بها Расулуллах ﷺ. И пророк, и Умар, радиаллаху, здесь приводит очень хороший довод, да? Говорит, не преувеличивайте в махре, потому что, говорит, если это было бы так, достоинством, так, похвальным поступком, то в этой жизни или богобоязненностью в той жизни, так, лакана аулякум, было бы достойнее этого ваш пророк Мухаммад саллаллаху ما أصدق قط امرأة من نسائه ولا بناته فوق 12 أوقية من الفضة. И говорит, он, говорит, пророк Мухаммад не давал ни своим женам, когда женился, и не просил за своих дочерей на, говорит, больше, чем 12 унция серебра. Я не помню уже, одна унция. Сколько у нас грамм? То есть вот, значит, пророк Мухаммад салам примерно сколько давал, так, в среднем своим женам 12 унций серебра. И тоже примерно то же самое требовал от тех, кто хотел жениться на их дочери. Вот. Инна заважа лейса тижара, потому что, говорит, замужество, говорит, то есть супружество не является, говорит, этой коммерцией, как бы, то есть не надо строить коммерцию на этом деле. Валя тарикан лирба. И тоже не является, говорит, путем для зарабатывания денег. Иннама хуа шарикатун байна заужейни, потому что это, говорит, шарика, да, то есть это совместная жизнь, организация совместной жизни между супругами. Мабниун аля ясар валь самаха валь тааун. И, говорит, строится супружеская жизнь в исламе аля ясар, облегчение, вассамаха, великодушие и в терпимости, вот тааун и взаимопомощи. وينبغي أن ينظر ولي المرأة والفتاة إلى مستقبل الحياة الزوجية. Поэтому, говорит, опекуну, говорит, женщина или девушке лучше, говорит, смотреть на будущее совместной семейной жизни. Да? То есть не на махр смотреть, а на человека, на кого он выдает замуж свою дочь, так, или сестру, или мать. Так? Чтобы смотреть не на махр, который она получит, а смотреть на с кем она будет жить и как организуют они семейную жизнь. فإن لم توجد ديون على الزوج ولا التزامات مالية سهل الاستمرار والمعيشة مشتركة مستقرة. Если, говорит, у жениха, будущего жениха, говорит, нет никаких долгов и никаких имущественных обязательств, говорит, достаточно этого, говорит, достаточно, и оно, говорит, облегчает семейную жизнь. Но, говорит, если у жениха будут долги или какие-либо имущественные обязательства, в этом случае, говорит, его, он будет рассчитываться за свои долги имущественные, да, или которые он задолжал до организации семейной жизни, то есть до женитьбы. Так, тогда, говорит, он будет рассчитываться за свои долги за счет семейного бюджета. Так? нафакат даймат ва мутанаввира. В этом случае, говорит, можно, говорит, выдавать таким мужчинам своих дочерей или сестер, да? Потому что как бы в этом случае, чтобы закрыть свои долги, мужчина будет ущемлять права женщины. То есть он будет забирать из семейного бюджета, чтобы закрывать свои долги. وهذه النظرة المستقبلة هي التي أرادها الشرع. И вот, говорит, это, говорит, نظرة المستقبلية. Это, говорит, и хочет шарира, говорит, шарира, исламское право, говорит, и хочет, то есть посмотреть на будущее. Так? Вот, а не на сиюминутное, так, махар или что-либо, а на будущее, как организуется семья, какова будет, то есть организует эта семья, эти супруги, как организуют свою семейную жизнь. Это больше интересует, говорит, ислам.
чем другие моменты. Поэтому, говорит пророк Мухаммад ﷺ сказал: «Инна азаман никахи баракатан айсарахунна мутнатан». Пророк ﷺ говорит: воистину, ведь самый благословенный никах с той женщиной, у которой меньше потребностей. Вот это золотые правила. Ну, здесь, конечно, кто слушает, нет особо молодежи. Это вот молодым, которые не женились, золотое правило. Так, самый благословенный никах — это с той женщиной, у которой меньше потребностей. Так, хотя сегодня, конечно, сложно, наверное, найти таких девушек. Потому что мы воспитываемся в другой среде, в другой культуре, в другом мировоззрении, и материальном, и все только дай. Хотя есть исключения. И в другой версии этого хадиса айсарахунна садакан, то есть самые меньшие потребностью с махром. Ваджаа фил хадиси муттафикун алейхи ан Сахл ибн Са'д. И также в другом хадисе, который приводит Бухари и Муслим: «Ильтамис валау хатаман мин хадид». То есть пророк сам говорит, когда хочет женить, так, одного из своих сподвижников, он говорит: у меня нет ничего. Он говорит ему: найди, говорит, хотя бы кольцо из железа. То есть тем самым указывает, здесь авторы приводят этот хадис, то есть были женщины при пророке Мухаммаде сахабийки, да, с малыми потребностями. Вот. И валь-хикмату фи залика вадиха. И говорит, мудрость, говорит, в этом явная. И мудрость в этом явная, так. Вахия ан يسر المهر وترك المغالاة فيه في تكاليف الزواج تصرف الراغبين في الزواج عنه. В этом, говорит, явная мудрость, так, облегчение махра и малая потребность женщины в семейной жизни, она говорит, рагибина фи заваджи анху. Она говорит, уменьшает людей, которые избегают семейной жизни. ولا يخفى ما في هذا الإغراض من المفاسد الخلقية والاجتماعية. Потому что, говорит, если женщина, у нее потребности большие, так, требует махр, и мужчина начинает избегать супружескую жизнь, так, и создание семьи, так она, говорит, приводит к фасаду, к разврату, так, и пагубе нравственной и общественной. Нравственный, общественный, и говорит, сказал пророк Мухаммад ﷺ: «Иза атакум ман тардауна динаху ва хулкаху ва фанкихуху». То есть пророк ﷺ говорит, если, говорит, придет у вас кто-либо просить руку вашей дочери или сестры или кого там, да, и понравится вам его религия, его нрав, то жените его. То есть выдайте своих дочерей замуж за него. Илля тафалу такун фитнатун фил арди ва фасадун кабир. Если, говорит, вы этого не сделаете, то распространится на земле соблазн и большой разврат. Калу, я Расулаллах, ва ин кана фихи. Спросили сахаба: о, Расуль Аллах, если будет в нем эти качества, и он повторил 3 раза то же самое, так, 3 раза говорит, если придет к вам человек и понравится его религия вам и его нрав, то жените его. И вот тем самым сейчас мы посмотрели некоторые препятствия для организации семейной жизни, так? Это было, значит, первое жилищная проблема, так, первая жилищная проблема, и второе, это значит требование большого махра со стороны опекунов или самих женщин. И, иншаллах, дальше будет, это, значит, препятствие мубалагату фи такалифи завджия, то есть чрезмерность в расходах семейной жизни. Но об этом, иншаллах, на следующей встрече.